Это наша милиция, которая нас должна защищать. Посмотрите, что делают. Посмотрите, что делают. Документы положи. Ты слышишь или нет? Подожди, я положу документы. Не трогайте, затримание. это так в ТЦК собирают человека. Просто. Глянь, глянь, что делают. Глянь, что делают. Лянь. Глянь, что делать? Это забирает человека в ТЦК. Даже не дали адвоката вызвать. Блять, и что же делать? Вот это так наша милиция нас защищает. Вот на наши налоги. Вот мы платим, блядь, наши налоги, чтобы вот так вот нас крутили посреди улицы. Да. Да, да. да дайте человеку адвоката вызвать, бессовестные! Ру, Разве так документы? можно? Ай, мадам! Руку. Не сопротивляйтесь! А, а. Руку за Дима, а, Дима, Дима! Вы затримаете! Глянь, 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 бляд. затримание, блядь, затримание. У человека деньги, документы все повыпадало! А подожди, говорю, документы, руку! А не сделав люди документи положи. Старший лучше. посвідчення. руку за спину ви ви да. заведіть, виконуйте законну вимогу поліці. Чого делаєте? Руку за спину, да, ви за купить положите. Сейчас положите, руку за спину кажу. Руку. Виконуйте законну вимогу політич. Да я домократу позвоню. Сейчас так а какая вимога, вимога, я не пойму, крутя человека по Вимога яка! Вимога яка! В <связливый> ТЦК я, я везут Человек попросил адвокату позвонить Вы дали человеку позвонить адвокату? Человек попросил <связь> Руку, заведи за вы Руку заведите за спину Руку сломайте Клонуйте законную вымогу полиции Это, это не так в ТЦК собирают Что вы делаете? Что ты толкаешь? Толкает Вот это так в ТЦК забирает человека Зачем его взяли? Надеюсь, не может сами, как, а сейчас, а как,